Добрый день, уважаемые зрители канала YouTube. Данный обзор посвящается автомобилю Toyota Camry 1999 года выпуска в 20-м кузове. В обзоре будут рассмотрены особенности и нюансы эксплуатации данного авто. Итак, начнем с двигателя. Под капотом у нас имеется двигатель 5S с объемом 2164 кубических сантиметров с 4 цилиндрами и с 16 клапанами. При холодном запуске двигателя могут наблюдаться небольшие звуки, характерные для дизельных двигателей. Это нормально. Обычно после разогрева звук легкого тарахтения угасает за счет смазки гидрокомпенсаторов в системе, который оптимизирует зазоры клапанов. Также такой эффект является нормальным для двигателей VVTi с 16 клапанами, объемом 2,4 литра у модели Toyota Camry в 30-м кузове. Позже будет показан ролик. Итак, в моем случае основной проблемой с двигателем была индикация чек, а решилась эта проблема заменой вышедших из строя клапанов EGR, электромагнитного и вакуумного клапана рециркуляции отработанных газов и датчик кислорода лямбда-зонд. Также отмечалось падение холостых оборотов двигателя. Проблема решилась заменами потрескавшихся от сухости гофр воздушного фильтра и сапуна Картера или PCV клапан Passive Crankcase Valve. Течь масла имелась при приобретении авто на момент пробега около 180 тысяч километров. При этом, как выявила диагностика, двигатель и АКПП ни разу не открывались, отсутствовали метки. Течь устранилась заменой сальников распределительного вала, коренного вала и гидромуфты на стыке АКПП с двигателем, а также заменой прокладок клапанной крышки и поддона Картера. С тех пор нареканий нет. Масло от замены до замены 10 тысяч 15 тысяч километров доливалось в пределах 250-500 мл. Это особенности подкапотного пространства. Но о ходовой части говорить нечего. Здесь все просто. Ресурс зависит от того, как вы относитесь к своей машине. Основным расходным материалом являются амортизаторы с пыльниками и их опоры, обычно каждые 40 тысяч километров. По салону. Салон очень вместительный, заводская шумоизоляция оформлена пленкой на технологических отверстиях дверей и войлока толщиной 5 мм на внутренней части обшивки дверей. Вполне бюджетный и эффективный вариант для минимального комфорта. Иногда из-под рулевой колонки могут издаваться ноющие звуки от трения рулевого кардана с пыльником. Недостаток исправляется нанесением на место основания смазки для подшипников литол или моторным маслом. В комплектации Limited Edition имеется климат-контроль механический с так называемыми вертушками, кондиционер, печка, два прикуривателя, функция круиз-контроль, датчик света, кармашки для мелочей слева от водителя на центральной консоли, бардачок рассчитан на документы формата А4, удобный подлокотник под бардачок, два подстаканника для передних пассажиров и два подстаканника для задних пассажиров. Водительское кресло имеет электрическое управление. Задние сиденья наклоняются вперед для обеспечения доступа в багажный отсек. Данный проем очень удобен, когда необходимо перевозить длинные предметы вроде рулона ковра, напольных плинтусов, потолочных галтелей, карнизов и тому подобное. Для этого достаточно откинуть спинку переднего пассажирского сиденья. Сам багажник довольно эргономичный, по бокам имеются ниши, в которых можно разместить домкрат и инструменты или огнетушитель, завернув в мягкую ткань, чтобы они не стукались об стенки кузова. В центральной части под листом из ДВП спрятана запаска. Крышка закрывается так, чтобы при закручивании утапливалась вниз до ровной поверхности, а не наоборот. Это так для недовольных владельцев Camry. В целом автомобиль по критерию цена-качество является очень практичным. Подвеска мягкая, запчасти доступны. Расход топлива 8-10 литров на 100 км при скоростном режиме 90-120 км в час по трассе и 10-12 литров на 100 км в городском режиме. Это был отзыв владельца Toyota Camry 1999 года с двигателем 2,2 литра. Спасибо всем за внимание. Всего доброго.
Ну, коврик я заранее вытащил, чтобы попробовать вместе с вами понять, что же это, блядь, за устройство такое. Первое, что меня удивило, это вот эта вкладка. Ну, это, видимо, какой-то типа картон. Но, блядь, как я его не крутил и не укладывал, он нихуя никуда не укладывается. Может, я что-то не понимаю, но он в каком-то свободном полете. Ну, хуй с ним. Тут есть удобная коробочка. Коробочка удобна тем, что глубокая, блядь, но если ее чистить, то надо откручивать болтик. Потому что иначе эту коробочку хуй достанешь, а вычистить ее нормально нереально. Потом я несколько недопонял ситуацию с обшивкой. Обшивка, блядь, в мечте-то в моей нихуя не закреплена, а болтается как говно. Может быть, даже в проруби. В чем прикол, блядь, такой мечты, я нихуя не понял. Мало того, что она мягкая, блядь, кругом щели, блядь. Что это за хуйня с мечтой, я не понял. Очень удобный отсек для домкрата. Ну, не знаю, блядь, на тракторе Беларусь было лучше или хуже. Наверное, так же. В целом багажник, конечно, нравится. Вот эта вот арка не очень до конца понятная, за которой внутри еще кубометра полтора пространства перед сиденьями. Ну, видимо, инженерам Toyota лучше видно, что это такое. Ну, сказать, что доступ в отсек багажника огромный, вот это пространство-то тут, блядь, не очень. Вот рука влезает по локоть. И то так со сомнением. Ну ладно. Единственное, что порадовало, есть крышка, на которой есть ручка, за которую все это можно закрыть, блядь, и, сука, забыть эту мечту, как страшный сон. Вот объясните мне, блядь, с какого хуя здесь дырка, блядь, между крышкой и обшивкой. С этой стороны, ну, тут тоже все заебись. Ну ладно, закроем пока мечту. Так, ну, тут после укладки